Поверненням на найвагоміше шоу України. Половина учасників отримала кількаденну відпустку додому. Свобода! Це має стати для них не лише відпочинком від жорсткого режиму, а й величезною спокусою. Боже, я такої дистільки не бачила, Котлети. Борщик сваріла. Сергій старший зірвався ще дорогою додому. <муха> не снімаю, чуєш? На черзі смачний обід із друзями. Все це я, що я, що я люблю, все на столі стояло. Здержатися не те слово тяжело, взагалі. За третій тарілку вже слюня виділила. Та чи довго він зможе себе стримувати? Приїхав мій кум, приїхав, приїхали мої друзі. У мене стільки настрою з'явилося. Давайте я налю всім по чарці. Давай. Мені так захотілося з ними випити, поділитися чимось. Все, простіть мене, будь ласка. Я випив, закурив, розслабився трошки, мені класно. Путрушу я прикинь. Андрюха. Так мене з тобою забираєш. Невже Сергій забув обіцянки, які давав сину до проєкту? Я тобі обіцяю, Сержик, що я. Все, я Я буду допомагати, я буду трудитися, я буду йти на все, як би таке, щоб йому було краще. Якби важко не було. Якщо Сергій зараз не зупиниться для нього або для Сергія молодшого, цей тиждень може стати останнім на проєкті. Я знаю, что мой сын, он будет на конкурсе выигрывать, он будет, как говорят, рвать и метать. Ребята, вперед! Первый конкурс на этой неделе, я думаю, покажет, кто что стоит без своего напарника. У нас осталось только шесть человек. Вот это будет борьба, вот это будет интересно. Когда мы на конкурсе подошли уже к снаряду, мы ожидали увидеть нашу знакомую, уже почти родную Лесю. А Леси не было. Для нас це була грум сюрпризом. Здравствуйте, участники. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Ніна Геря. Ніна Геря – абсолютна чемпіонка світу із богатирського багатоборства. У свої 23 Вона володарка титулу найсильніша леді планети та п'яти світових рекордів гіннеса. это самая сильная женщина планеты, и она у нас сегодня ведущая на конкурсе. Это ну, вообще офигеть, блин, классно. С таким количеством титулов, наверное, действительно очень сильная женщина. Сегодня вас ждет настоящее богатырское испытание. Оно входит в программу борьбы самых сильных людей мира. Перед вами конструкція із двох колон. Вес каждой по 120 кілограм. Ваша задача как можно дольше тримати ці колони. Давлення в руки у женщин і мужчин буде разное. Мужчины кожною рукою будут держать по 50 кілограмів, жінки по 40. Я не знаю, чи це буде важко, чи легко. Мені не доводилося в кожній руці по 50 что щось носити. Максимум килограмм 30 я подниму на одну руку. Победитель получит приз. Минус два килограмма на взвешивание. Каждый бы хотел это, это минус два, потому что никто не знает, как, как, ну, как приедут их половинки и что, что они дома делали, похудели они дома или наоборот набрали. Ну, конечно, минус 2 килограмма помогут любой команде на этой неделе. Это очень важный приз. Ну, посмотрим, как борьба будет сложной и интересной. Тот, кто продержит колонны меньше всего времени, положит на свои весы плюс 1 килограмм. Я понимаю, что сейчас я могу сбросить 2-3 килограмма максимум на фоне этого. Плюс один может стать решающим. Я думаю, что, скорее всего, проиграет кто-то из девчонок. Хотя, ну, не знаю, просто как Андрей будет держать. Соревноваться вы будете по очереди. Готовьтесь. Ну, я думаю, что, конечно, основная борьба будет между мной, Олегом и Сергеем. Сегодня победит Сапон Сергей Младший. Потому что он самый сильный, хоть и маленький конечно, будет состязание, будет Рубилова, потому что, увидя, кто там будет первый на платформе, увидя это время уже, все остальные будут стараться больше продержать. И тут уже надо будет рвать изо всех сил. Первая себя испытает Юля. Прошу. Первый быть очень тяжело на самом деле. Я не выиграю по любому рядом с мужиками. Мужики стоят с сильными руками. Приготовилась. Начали! вышла первая и как бы все думали, что минута это будет максимальный результат. А никто в меня не верит, вообще никто. У меня нет друзей, которые бы в меня верили. На работе я прячусь в офис. Я просто вот спряталась на своем рабочем месте. Раз-два в день вышла там в уборную или часть сделать, все. Я не хожу на корпоративы. Я пытаюсь минимально участвовать в каких-то там общественных мероприятиях. Я пытаюсь как-то вот оградить себя от того, что от, от ощущения неполноценного человека. Я уже не один раз слышала в свою сторону э, слово безнадега. В первую очередь толстые люди это люди неуверенные в себе. Из-за этого они не ставят перед собой высокие цели и не достигают их, потому что они все время думают, что они не могут. Я уверена, что они смогут, победив либо показав хороший результат на этом конкурсе, поверить в себя и сказать, что я могу достичь этой цели, я смогу победить, я смогу выиграть конкурс и поверить в то, что они могут стать лучше. Уже минуту держи. Нифига себе. Я не понимала, сколько времени я простояла. Я стояла в абсолютной тишине. И вот эта гробовая, вот звенящая тишина, и только сверху гром и, и молнии в тучах. Вот это вот у меня было такое вот ощущение, как действительно замерзшего мгновения. Блин, я не выдержала. Я стояла и считала. Как у нас они-то считают? Раз, два, три. Вот и я так пыталась считать. Просто чтобы вот, абстрагироваться. <звы> вот когда начали э, выскальзывать веревки, и э, ладони начала сдирать, я поняла, что или сейчас моя кожа останется на веревках, или я бросаю. поняла, что мне пора отпустить руки. Юля, твой результат 3 минуты 11 секунд. 3 11. Е... 3 минуты 11 секунд я очень переживала. Я не знала, как будут стоять остальные участники. Я хочу быть сильнее, чем Юля. У Марины уже было состязание с Юлей, и она во всех конкурсах мне выиграла. Я тоже этого хочу. Да, я хочу самоутвердиться, доказать себе, что не только Марина сильная в нашей команде, а и я тоже, что мы обе сильные. Наташа, она вот из всех женщин она самая слабая. Ну вот как полноценную соперницу я ее пока не воспринимаю. Наташа приготовилась. Начали! <звы> у меня даже еще минута не прошла, а у меня эта веревочка начала выскальзывать. <звы> <звы> так тяжело. Ну, дуже реально, дуже важко. Дружи, дружи, дружи. Блин, не могу! Я вот там и присідала, что я только не робила, чтобы вся веревочка не выскочила. Наверное, больше не физически, а морально тяжело. Ну, потому что я не хочу подвести сестру. Це вже три минути пройшло. Ну, я ж знаю, що Юля три минути 11 секунд. І я все-таки держалася. Ну, мені хотілося ну, обігнати Юлю. Наташа, твой результат 3 минуты 21 секунда. И ты на первом месте. Молодец. Молодец. Я думала, конечно, сцены возможно, но в действительности это возможно. Илья, приготовился. Начали! с каждой трубы по 120 килограмм нагрузка на каждую руку как я понял будет составлять 50 килограмм все-таки на шиномонтаже работаю приходилось разные машины делать разные колеса по весу Ну примерно, может быть, по 50 килограммов приходилось носить. Ну, больше не смог, просто-напросто разогнулись пальцы. Илья, твой результат – 2 минуты 6 секунд. Посмотрим, какие будут результаты остальных. В принципе, я сделал все, что смог. Ну, я не знаю, это оправдание или это тактика Ильи. Просто он, ну… Он нытик, может быть, он понадеялся, что Андрей Рубан проиграет, а он выиграет. Честно, ожидал от Ильи большего. Ну, а потом Илья показал 2.06, думаю, ну, уже легче будет. Андрей, готов? Начали! прошло. Когда сказали, что одна минута, я думаю, кошмар. Целая минута. А руки, руки уже болят. Так эту, вот, эту боль, превознемогая, старался держать. Андрей, в принципе, он как вот, ну, по силе он может удержать, но хватит ли у него терпения удержать колонны? потому что раньше, что не конкурс, истерика психи. Терпеть. <звы> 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 все, слезай! Пошли отсюда! Да, я слаба! Понял! Несмотря на все его задвиги, несмотря на все его вот приколы, несмотря на то, что он действительно себя ведет иногда как капризный ребенок, Тебя! <laughs> скандалит, но действительно как-то так начал потихоньку оживать. Извините, пожалуйста, сорвался. Сейчас истерик меньше, я стал как-то морально более сильным. Отлично, молодец. Андрей начинает верить в то, что приложенные им усилия дадут результат. Можешь же, когда хочешь. И вот этот результат, он очень классный. Дома я не смогу так хорошо похудеть, как здесь. Мне интересно пройти сегодня этот конкурс, посмотреть, на что я способен. На самом деле, или я слабак, или это только мои предположения. Готов был бросить только после того, как обгоню Илью. Конечно, я волновался, не хотелось бы оказаться в самом внизу. Есть шанс не получить плюс одного, поэтому буду за него цепляться. Высказывай. Если я проиграю, да, возможно, я пожалею о том, что остался в лагере. Подумаю, может, лучше бы я поехал домой. Твой результат Две минуты 21 секунда. И ты опережаешь Илью. То, что Андрей продержал больше, чем Илья, конечно, это круто. Реально, красавчик. А. Получается так, что Илью обыграл самый слабый соперник в лагере. Ну, конечно, чувство досады, обиды, как было. Может быть, легкая злость. Обидно это нельзя назвать. Стыдно, наверное, было бы. Ну, если бы меня вот обыграл так, самый слабый соперник, бы, наверное, было бы стыдно. Олег приготовился. Начали! У Олега будет средний результат. Он может быть третьим четвертым. И, конечно, у него выиграть шанс есть, но я думаю, Олег не сможет выиграть. Пусть нам не дадут обеда, пусть ранят снарядами слов. Все выдержит Олег Кожеледа, все выдержит Леха Кислов. Я покажу Кузькину мать. Раньше я не замечала у него такого рвения. Больше было рвение у Лёши. <рек> я Лёшу сегодня не подведу. Обещаю. <плых> <плых> ну, просто так, такого не было никогда, чтобы вот так вот прям каждую секунду ты да, ощущал, что она тянется очень долго. Єсть що. <п 'є> <п 'є> <п 'є> Олег уже перебільшив результати всіх учасників. Але колони ще не тримав Сергій Молодший. Його вважають одним з найсильніших чоловіків у таборі. Тому щоб його перемогти, Олег буде тримати колони, доки вистачить сил. 4 минуты 30 секунд. Ну как бы 30 секунд, что это такое 30 секунд? Это... И ты стоишь эти 4 минуты 40 секунд. 4 минуты 50 секунд. уже там, не знаю, как на дыбе <laughs> растягивает, тянет в разные стороны. Но я пытался чуть-чуть как-то подтянуть на себя, но чувствую, что если я сейчас потяну, могу вот здесь мышцы ну, повредить как-то, потянуть такое, что ощущение было, боль. <смех> <смех> Когда уже получается, что уже все, дальше не, не, не выдержишь, руки просто открываются сами. Олег, твой результат 5 минут, и ты на первом месте. <звук> Илья, а ты ближе всего к тому, чтобы получить наказание? Никогда нельзя было сбрасывать команду фиолетовых счетов. Они тихие-тихие, но при этом всегда показывали неплохие результаты. А, спасибо. Он доказал, что он настоящий мужчина. Он вышел и сделал. Сергій не впевнений, чи втримається батько вдома від спокус. Тому для нього вкрай важливо не просто не програти, а виграти і заробити мінус два кілограми для своєї команди. Я вважаю, що цей конкурс виграє Сергій Младший. Це очідаємо, а Я думаю, кожен так думатиме. это конкурс на выдержку. А у него выдержки нет, он боится боли. Сережа, готов? Готов. Начали! Секунды тянутся очень долго. Не то, что я зараз сижу там, делюсь на время, ось секунду быстро, а там дуже медленно, 10 секунду. Не пропустіть далі. Другий день вдома. Хто не витримає спокус і зірветься? Я реально боюся рватися. Дуже складно устояти. мені реально хочеться. Істерика Андрія на другому випробуванні. Чи упорається хлопець із фобією висоти? Я боюсь, ви тут чи ви. І нарешті, чи вдасться Сергію молодшому вибороти приз для себе та батька? Хто буде найслабшим цього тижня? Відповідь попереду.